Святой Афон – одно из самых удивительных мест на Земле. Это греческий полуостров, окутанный легендами и преданиями, называют уделом Богородицы. Здесь уже на протяжении веков совершаются непрестанные молитвы, а каждый паломник, побывавший на Святой горе, ощущает благодать и духовную силу этого святого места. Это крупнейшее в мире средоточие православного монашества, расположенное на северо-восточном побережье Греции, на полуострове Айон-Орос. История Святой горы уходит в глубокую древность. По преданию, сама Пресвятая Богородица проповедовала здесь веру во Христа, и Бог даровал ей эту землю в свой удел, благословив это место как прибежище для монахов. С тех пор Афон стал сердцем православного монашества. Византийский император Константин IV в VII веке закрепил за Афоном статус монашеского государства. В течение нескольких столетий здесь появятся первые монастыри, а в X веке будет основан знаменитый монастырь Великая Лавра. Византийские императоры покровительствовали Афону, даруя ему особые привилегии. С тех пор Афон стал центром православного подвижничества. Великие старцы и преподобные, такие как Афанасий Афонский, Силуан Афонский, насельники Великой Лавры, Иверского, Водопецкого и других монастырей оставили богатое духовное наследие. Святой Афон – это территория особого духовного уклада. Сюда запрещен вход женщинам, эта традиция сохраняется и по сей день. Здесь царит свой монастырский устав, и вся жизнь пронизана молитвой. Святая гора Афон привлекает паломников со всего мира. Однако доступ на этот святой полуостров открыт исключительно для мужчин. Эта традиция восходит к V веку, когда дочь византийского императора Феодосия Великого Плакидия прибыла сюда с богатым даром, но не была допущена в одну из обителей. Голос, исходящий от иконы Пресвятой Богородицы, повелел, чтобы женщины никогда не ступали на эту землю. Это правило было позже закреплено царским указом и соблюдается до сих пор. Для посещения Афона необходимо получить специальное разрешение – диамонитерион, которое оформляется в городе Уранополис. Оттуда паромы и катера доставляют паломников к Святой Земле. Важно понимать, что паломничество на Афон – это не просто поездка, а духовный подвиг. Жизнь здесь течет по особым законам, полным молитвы, труда и смирения. Человек, приезжающий сюда, должен быть готов к лишениям, испытаниям, труду ради Бога. Но тем, кто приходит с чистым сердцем и искренним желанием духовного обновления, Афон открывает свою благодать. Паломник, возвращаясь отсюда, уносит с собой не только воспоминания, но и внутреннее преображение. Здесь, в тишине монашеских келий, среди непрестанных молитв открываются новые горизонты веры, мира и любви Божьей. Как говорил старец Силуан Афонский, ныне есть еще немало подвижников, которые скрыл Господь тем, что они не творят явных чудес. Но в душах их каждый день совершаются дивные чудеса, только люди не умеют их видеть. Через молитву, покаяние и внутреннюю тишину, подобно афонским старцам, мы можем приобщиться к этой святыне, даже находясь далеко. И, сохранив это в своем сердце, просить у Господа сил на нашем пути к спасению. Подписывайтесь на наш канал, чтобы узнать больше о великих православных святынях и традициях.